В одном маленьком городе жил котенок Коржик, его братик Кот и их сестренка Карамелька, а еще много других веселых котят. Сдохните, твари! Коржик, Карамелька и три кота. Ну все, надо принимать решительные меры. Думаешь, пора? На следующее утро приехал дядя Кекс. Ой, мы забыли хлеб, молоко и чай. Берем вот этот и идем. Ты что, дурак? Лайки.